Эфир ⁇ это пространство, пятая стихия или пятый элемент, который, к сожалению, отсутствует в нашей системе образования. Так вот, есть живые существа, караталы. Они разрезают эфир на несколько уровней. Акаш, прокаш и викаш. Там хранится информация о наших поступках, которые мы совершили в прошлом, совершаем сейчас, и то, что проявляется там как вероятное будущее. Воплотиться человеком есть великое достижение, и только у человека есть особенное преимущество. Изменив настоящее, он может не только полностью изменить будущее, но и нейтрализовать свое прошлое. Все это становится возможным, если он прибегнет к знанию. Но если он будет жить только в размерах векармы, то бишь не по законам Бога, в невежестве и греховной деятельности, то человек не сможет освободиться от последствий своей кармы.